Сегодня я расскажу о том, откуда пошла традиция складывать подарки в чулки и в носки, которые висят на камине. Началось все в викторианской Англии. Дело в том, что Father Christmas или рождественский дед перемещался по воздуху, и в дома он проникал через дымоход. И вот когда он однажды проник в один из домов, он обронил несколько золотых монет в носок, который висел на камине и сушился. Именно с тех пор детки и взрослые начали вешать носки и чулки на камине в надежде, что туда что-нибудь обронят.